Не верю, что мне приходится снова поднимать тему Dark RP серверов, но частично приходится отвечать за свои слова. Я писал в своем электронном архиве причин ненавидеть Dark RP в сентябре 2019 года о том, что Доброград нельзя отнести к большинству причин, которые были там перечислены. Цитирую себя в прошлом. Некоторые пункты не могут соответствовать характеристикам некоторых серверов, поэтому мы опустим глаза на то, что существуют такие проекты, как Доброград, и будем рассматривать среднестатистический узурпированный сервер. Мне стало интересно, а что будет, если Доброград все-таки проверить на эти 23 фактора и оценить сервер по моему электронному архиву? Все же это Dark RP сервер, и какие-то причины должны совпасть. Сейчас я пересмотрю каждую причину из 23 и попробую дать оценку Доброграда относительно баллов, которую мы получим. Потом я также могу конвертировать эту оценку в 10-бальную систему, чтобы вы более трезво оценивали ситуацию. Приступим. Комьюнити серверов Dark RP отвратительно в большинстве своих проявлений. Комьюнити Доброграда, конечно же, не золотое, но и не отвратительное, как на каком-то рядовом Dark RP. По крайней мере, у вас тут все родственники будут живы. 1 балл. Второе. Развитие Dark RP производит к замедлению развития Garry's мода из-за упрощения скриптов. Поскольку в Доброграде множество самописа, мы просто не имеем права предъявить такую причину. 2 балла. Третье. Половина Dark RP проектов не понимают значение RP, из-за чего конвейером выходят десятки RPG проектов с противным проявлением RP элементов. Опять же, мы не можем осуждать Доброград, так как RP у них на высшем уровне относительно других серверов. 3 балла. Четвертое. Сборки серверов не соответствуют контенту, который предназначен для отыгрывания тематической роли, вследствие чего начинается какой-то цирк. Цирк не начинается, так как контент используется тематический. 4 балла. Пятое. Сборки серверов абсолютно не оптимизированы и часто не сочетаются с друг другом в техническом плане. Скриптовых ошибок мы не наблюдаем на Доброграде, так что 5 баллов. Плюс 6 балл, так как шестая следственная причина неуместная. Многие игроки любят Garry's Mod исключительно из-за существования этого сервера. Седьмое. Ужасная оптимизация со стороны мапперов или кодеров, которые не понимают, что туман нужно делать под цвет скайбокса. В ином случае становится не по себе из-за плохого сочетания тумана. Простите, по этой причине Доброград улетает с подливой. Туман действительно плохо сделан. Восьмое. Баланс оружия часто нацелен на то, чтобы игрок либо задонатил приличную сумму денег создателю сервера, либо на то, чтобы он проторчал первые 20 часов своего геймплея на принтерах. А сервер довольно мирный, и поэтому рядовые игроки не нуждаются в оружии. 7 баллов. Девятую и 10-ю причину я не могу идентифицировать, так как для их понимания нужно играть на сервере приличное количество времени, а я, как человек, который не отыграл и 5 часов на сервере, не заслуживаю вставлять свое мнение. А я исключаю эти 2 балла из рейтинга. 11. Продажа ответственных постов в администрации неквалифицированным игрокам. Донат админов вроде как у них вообще нет, а вот балл есть. 12. Создание копий серверов, сборки повторяют друг друга. Нет. Плюс балл. 13. Главные лица игрового режима – ютуберы. Они, в свою очередь, нерассудительны и не имеют критического мышления, и не могут проанализировать простую задачу на причину и следствие. Я решил поискать ютуберов, которые снимали Доброград, и могу сказать, что они не очень-то и плохие. Полицейские будни у Яна Кельта и рандомные видео от Кота Геймера, можно еще вспомнить Сетсита. Как ни крути, они лучше, чем некоторые. Балл есть. 14. У большинства людей нет желания играть РП. Возможно, они были промыты ошибкой из-за причины под номером 3. Игроки охотно с вами играют, придраться нельзя. 11 балл. 15 и 16 причины дают 2 балла. На Доброграде команды разработчиков работают более оперативно, чем на том же Octogames, на котором все карты Бравла были откровенно сломаны. Сейчас, правда, не проверял, что у них там, но надеюсь, что уже все исправили. 17. Нацизм и расизм со стороны разработчиков сервера. Критический перебор, который недопустим в адекватных сообществах. От администрации, слава богу, я такой херни не слышал, но игроки себя показывают не очень-то и толерантно. А когда я снимал футаж на сервере, то один из игроков не очень красиво выразился. Будем надеяться, что такое не повторится. Негр в зеленой кофте сообщника, пару тел для моего мясного цирка. Но 14 балл я выдам с небольшим опасением. Моя самая ненавистная причина. 18. Создание вакуума в децентрализации игровых режимов, вследствие чего Dark RP отбирает онлайн других игровых режимов. Поскольку я оцениваю сам сервер, а не команду разработчиков, то минус определенно заслуженный. А так можно поблагодарить команду за то, что они еще держат Octogames. 19. Создание абсурдных правил, которые никоим образом не помогают с поддержкой RP-составляющей.
То ли я уже нереальный антиролевик, то меня просто тошнит уже от этих правил под копирку. Давайте просто посмотрим на эту классику. Powergaming – преувеличение способностей персонажа. Каждый человек имеет предел своих способностей, он также есть и у персонажей, как физические, так и психологических. Пример преувеличений – игнорирование всевозможного страха, боли, действия превыше человеческих сил. Все это является нарушением. Это правило можно растянуть и натянуть куда угодно. Хрен знает, где именно человеческие ограничения начинаются. А как доказать, что ты бы поступил в такой ситуации именно как твой персонаж? Я лично в своей жизни, в реальной жизни, столько раз страдал пауэргеймингом, что меня уже должны были забанить. Но, как видите, я все еще здесь. Вы сейчас, скорее всего, меня недопоняли, но я понял, что эта тема тянет мне на отдельную статью или видео. Анонсировать эту дичь не буду, так как ее прочитают или просмотрят там 7,5 человек. А по этой причине балл не получаем. 20. Проблемная экономика, которая базируется на принтерах, в ходе чего происходит инфляция в невероятных масштабах и деньги перестают уважать как игровую валюту. Не наблюдаем, балл отдаем. 21. Некоторые аспекты Garry's Mod не подходят тематически для игры на Dark RP и должны быть изменены либо удалены. Примером можно назвать физическую пушку. И от этого не отвернуться. Доброград действительно считает физическую пушку идеальным инструментом для отыгрывания РП. Балл не получаем. 22. Время провождения в игровом режиме скучно в своей основе из-за маленького функционала, который в норме может задержать человека максимум на 2 часа геймплея. Помню, как я играл на Доброграде со своим бывшим другом где-то час, и за этот час мы, кажется, успели сделать приблизительно ничего и чуть меньше. Ладно уж, комментарии открыты, вы можете попытаться мне объяснить, чем можно там заняться больше, чем 2 часа. Я лично не втухаю. 23. Тематика сервера в большинстве проявлений завязана на криминале, что не дает возможности отыграть нормально мирные профессии. Как и говорил ранее, сервер мирный и полностью заслуживает здесь свой 16 балл. 16 баллов из 23. Отнимаем от 23 две причины, так как я решил проигнорировать их из-за своей некомпетентности в этом вопросе. 16 баллов из 21 переводим в 10-бальную. 16 разделить на 21 получаем финальную оценку в 7,6 баллов. Теперь все в ваших руках. Открываю сезон спора в комментариях. С удовольствием жду ваших аргументов и надеюсь, что они будут настолько сильными, что я изменю финальную оценку. Так как меня по большей части интересует правда, то я буду и слушать также аргументы хейтеров Доброграда. Должен также предупредить о том, что я в конце 2018 года оценивал Доброград просто как сервер, а не как Dark RP проект. У меня там получился ответ не 7,6 баллов, а 9,4. Будет очень хорошо, если вы сумеете дотянуть балл именно до этого значения. А на этом у меня все. У аппарата звукозаписи был Эрик Максимец, и добра вам. We'll be right back.